Кать, ну вы не виноваты. Это Любовь, она же не предупреждает, когда приходит. Он просто приходит, и все. И понимаешь, что нельзя. И знаешь, что не твое. И хочется бежать. И вроде все как-то не вовремя, но уже ничего не можешь делать. Ну, это странный такой цветок. Я его никогда не видела. Ну, если любовь пришла, она... Значит, так надо. Это же не мы решаем. Нельзя отказываться от любви. Не надо ее бояться. Нельзя бояться. Неправильно это все. Так не должно быть. Вот. Вот я вам это пришла сказать. Ну, вот я вас прощаю, прощаю. Прощаю, правда. А вы про какого мужчину говорите? Вы про Сережу? Нет, я...